Изменение первое. Отныне создание несколькими домами одного ТСЖ допускается, если общее количество квартир в этих домах не более 30. Ранее такого ограничения не было. Собственники жилых помещений и члены ТСЖ вправе теперь ознакомиться с документацией, которая есть в ТСЖ, то есть со сметами доходов, расходов, с финансовой отчетностью, с бухгалтерской отчетностью, с уставами ТСЖ. То есть эти документы ТСЖ обязаны представить собственникам и членам ТСЖ по их обращению. Кроме того, теперь отслеживать деятельность ТСЖ будет госжилинспекция. У нас она располагается на Орджоникидзе-30. Она будет проверять правомерность принятия решения о создании товарищества собственников жилья, избрание председателя правления, соответствие устава. При выявлении нарушений госжилинспекция сначала направит в адрес ТСЖ требования об их устранении в шестимесячный срок. В случае неисполнения такого предписания госжилинспекция вправе обратиться в суд. Сейчас, в принципе, придется уже присадить на более плотно работать с собственниками и членами ТСЖ, потому что также ТСЖ должен вести реестр членов ТСЖ, давать информацию о себе, тоже исполнить органы субъектов Российской Федерации. То есть здесь уже требования к ТСЖ ужесточились, то есть придется уже работать. А теперь, что касается органов управления многоквартирным домом. Согласно изменениям жилищный кодекс, теперь в случае, если в многоквартирном доме не создано ТСЖ и в доме более четырех квартир, его собственники обязаны избрать совет дома. При этом созданные ранее так называемые домовые комитеты уже не будут иметь юридической силы. Члены нового совета должны быть избраны из числа собственников на общем собрании. Во главе их станет председатель. Он по доверенности от собственников может даже подписывать договор управления, вступать в судах от имени собственников, также подписывать акты приемки выполненных работ. То есть это. Совет дома он является, можно сказать, изучим звеном между собственниками помещения и между управляющей организацией. Другими словами, такой совет даст положительный результат в вопросе управления многоквартирным домом. И без создания лишней юридической структуры поможет найти общий язык и точки соприкосновения с управляющими компаниями. Для удобства жильцов Комитет по экономике, жилищной и тарифной политике городской администрации разработал специальные памятки. Они будут распространяться через управляющие компании. В них более подробная информация по изменениям в жилищный кодекс, созданию совета дома и контактные телефоны управляющих компаний. Также в ближайшее время полезная информация о совете дома появится и на обратной стороне квитанции от ИРЦ.